Груз. У Києві відбувся 35-й Fashion Week. На показі нові імена у рамках проєкту Ліптон Сіті, дивовижне місто, шукали дизайнера дивовижного міста. Ну, власне хто ж став щасливим переможцем, і які кольори та фасони у тренді уже цієї зими знає наш моднявий філ. Я уже знаю, що буде модним в слідушом сезоні. І зараз часом по секрету розкажу. Я на Ukrainian Fashion Week, головному модному собиті року. тренде лаконичные линии и монохром. Шифон, батист, хлопок. Модными станут трапециевидные сарафаны и а-силуэты. Или наоборот, осиная талия. Но главное... Женственность и пудровые цвета. Любители выделиться, не расстраивайтесь. Солнечный желтый тоже будет в тренде. Детская настроенческая коллекция. Мы ее назвали для себя цвета бабушкиного варенья. Из деталей, например, широкие бретельки на одно плечо и тапочки с перьями. Да, в этом году удивили. Столько мировых светил моды собрали под одной крышей. Но главное, здесь дают дорогу молодежи. Попробуй нынче пробиться без помощи. Поэтому я пришел на показ у лучших молодых дизайнеров новые имена. Впервые Ukrainian Fashion Week вместе с Липтон искали дизайнера из его выжного места. Раньше мы украшали парки, реставрировали биветы, сделали спортивную площадку в парке Феофани, открыли сад камней в ботаническом саду. Основная цель проекта – добавить новых положительных эмоций и получить Высить комфорт для населения. Сейчас мы ищем молодого дизайнера для Липтон-Сити. Мы разрабатываем очень много аксессуаров, сувенирной продукции, одежды для промо-персонала. И хотелось бы, чтобы она была авторская. Это очень популярный конкурс. Приходит до 40 заявок, рассказывает основатель недели моды Ирина Данилевская. Но к подиуму допустили только четверку самых лучших. Мы хотели выбрать не просто якисных дизайнеров, а людей, которые представляют какие-то разные точки зрения на да. будущие моды. Пусть цветы цвета и монохромные, зато какой крой. Легкая майка, штаны с принтованным кодом ДНК, символом из нашего, нашей коллекции. Называется Universe Vibe. Это та вибрация вселенной, которая очищает нас, ведет вперед, делает преображение во всех нас. Светлана и Наталья работают в украинском этностиле. Его сейчас юзают многие, но девушки заслуживают респект. Вот рукава, старинная вышивка, оно было уже не носибельно. мы это преображаем, мы сочетаем сочетаем современными тканями, и они получают вторую жизнь. А это молодежный стрит-стайл. Космические штучки, клеенки, блестяшки, плюс к натуральным тканям. Это как бы такая молодь будущего, но она не просто там пустая, техничная и то а это такая, задумается. Какие няшки! Гость из Беларуси Забелина запомнила стилем пижама лук и рисунками в виде в стульев и окон. А мне все понравилось. Вот прям за всех болею. Что-то я прям разнервничался. Пойду чайку зеленого попью. Я слышал, он сейчас очень популярен среди вип-тусовки. И все модели, кстати, тоже его пьют. Ух, красавицы какие! Я тоже хочу быть стройным и красивым. Пока я отдыхал, наслаждался инсталляциями и стендами в холле, пришло время награждения. И the winner is... -Отыхай. забыл, ее коллекция городской стиль. Яркая, но удобная одежда. У нас есть, ну, бы, можно сказать, такая маленькая иерархия, чи велика. Это новые имена, потом фреш, а потом уже великий подиум. И это возможность заявить про себя, саме New Names. Так что есть из чего выбирать. Но я соглашусь с Викторией. Индивидуальность – это не значит разодеться, как попугай. Оставайтесь самим собой.